Всем добрый день. В моей машине вот это вот, не знаю, как это правильно называется, вот, ну, будем туннель называть. Вот, если слышно, сейчас дверь прикрою. Она скрипит. Поверьте, она скрипит почти постоянно. Особенно если на неровностях. А неровности, как вы сами знаете, у нас они везде, даже на асфальте. Поэтому есть 5 способов, чтобы устранить этот скрип. Первый способ. Не обращать внимания на это. Второй способ. Сделать музыку погромче. Третий способ. Взять силикон и с трубочку и прям здесь все засиликонить, забрызгать. Вот сюда вот. Есть еще четвертый способ. Это взять такую карточку. Карточка RAD Cherry. Да, по поводу этой карточки. Вам ее должны были выдать вместе во время покупки машины. Если вам, как и мне, по какой-то причине не выдали эту карточку, тогда обратитесь обратно к дилеру, либо напишите в личном кабинете к дилеру, и они вам должны ее выдать. Я написал, попросил, чтобы мне эту карточку выдали, и мне через 3 дня позвонили, сказали, приезжайте, забирайте. Вот. Что по поводу карточки? Видите, сейчас она скрипит, когда ногой трогаю. Но она скрипит и во время движения. Берем эту карточку, вставляем. Все, не скрипит. Это четвертый способ. Ну, все вот эти способы, конечно, они такие, какие, знаете, неполноценные. Есть пятый способ. Берем вот такие вот лопаточки, как они правильно знают, съемнички. Берем, снимаем вот эту панель. Снимается она, в принципе, не тяжело. Главное не спешить. Так, откручивать, смотрите, откручивать я здесь просто попробовал, первый раз сам снимал, за кадром снял. То есть вот здесь вот 2 саморезика, вот такие саморезики, вот саморезики, 2 беленьких. Вы знаете, потом тянете на себя, тянется очень, конечно, тяжело, потому что здесь за счет этих, ну, как, клипсов, наверное. И вот эту штучку вот отсоединяете, вот она здесь. То есть, в принципе, единственное, когда тянете, у меня было ощущение, что я как будто где-то еще один саморез оставил. Потому что очень тяжело, хвататься очень неудобно. И иногда тянете, думаешь, а вдруг какой-то еще один саморез остался. Нет, здесь всего 2 самореза беленьких. Все, видите, вот обратите внимание, если вам видно, они здесь в основном все черные. Вот идут, вот черные, вот черные, вот черные. Их не трогайте. Надо вот именно 2 вот таких вот, ну, как типа как оцинкованные 2 самореза под крестовую отверточку. И со всей силы тянете на себя. Все. Вот эту штучку разъединяете. И вам вот здесь надо наклеить что-то, не знаю, вот какого-то такого, что-то тут мягкого. Единственное, конечно, вот у меня не оказалось этого мягкого, но у меня есть изолента. Я просто сейчас аккуратненько наклею сюда изоленту. И звук должен пропасть. Но вы, естественно, лучше, конечно, наклейте специально. Ну, вот что-то вот наподобие такого вот мягкого. Хотя, вы знаете, я сейчас, может, даже отсюда аккуратненько оторву. Сейчас посмотрю, если получится, хотя, мне кажется, она не оторвется аккуратненько. Ну, то есть, смысл в чем? Вам надо вот это вот место, которое вот соприкасается с этой вот панелью, вот это вот, вам надо здесь как-то чем-то ну, как сказать правильно, ну, оградить, что ли, да, как защитить от трения. Потому что она трется вот между собой. Ну, так все. Сейчас будем чем-то защищать. Ну, вы лучше защитите, лучше вот такую специально, вот, знаете, вот она клеится. Но у меня, к сожалению, нет. Я сейчас наклею, попробую изоленту. А потом, не знаю, появится у меня под рукой, я переделаю. Так, ну смотрите, что у меня получилось. Здесь, кажется, колхозный получил. Пустите, я вот отсюда вот, так сказать, посворовал. Ну, понимаете, да? То есть надо вот такую штучку надо наклеить. И надо клеить как можно ближе сюда, к краю. Я уже поставил, знаете, она вот это выпирает, то есть она висит как бы над этой, то есть, ну, это бесполезно. То есть как можно ближе сюда, вот от клавиш, вот этих клавиш, как можно ближе к этому краю надо наклеивать. Ну да, колхозный уровень, ну здесь не главное, что как она красиво, некрасиво. Смысл главное понять, чтобы сюда вот на край наклеить. Собираем в обратной последовательности. Главное смотреть, не забыть, чтобы только клемму забыть воткнуть. Так, ну все, друзья, я собрал. Все, смотрите, не скрипит, уже никак. Все, мне понравилось. Единственное, конечно, вот этот 5-й способ, конечно, он немножко такой трудоемкий. Можно, конечно, воспользоваться было самым, как мне кажется, самым простым способом. Это любую карточку взять, старую какую-нибудь, неважно, вставить туда ее,
и все, и оно не скрипит. Конечно, может быть, это не очень красиво, зато это, не знаю, там 2 минуты, около 2 минуты, 2 секунды вставил и все. Особенно вот эту карточку, особенно нашу, которая у вас должна быть в машине. Потому что мало ли что-то, конечно, ну, будем надеяться, что она не пригодится. Как я уже повторяюсь, эта карточка, ребят, у вас должна быть у всех. Если вам ее дилер случайно не дал по какой-то причине, как вот мне, вы пойдите, ну, напишите в кабинет личном и получите ее. Первый год, насколько я знаю, она бесплатна. Поэтому она у вас будет всегда под рукой. Ставили, если у вас скрипит, все, вы забыли. Вот, ну все, как-то так вот. То есть у меня уже это не скрипит, уже вот это у меня здесь не скрипит. Ну, осталось немножко скрипеть у меня здесь вот внизу. Это уже я уже придираюсь. То есть меня все устраивает. Все, всем большое спасибо за просмотр. До свидания.